последняя Валентинка. Все. <смех> <смех> Виталик, привет. Тут такое дело. Сегодня же день Святого Валентина. <laughs> Спасибо, что сказал. Я у нас с пяти утра тут Валентинки вырезаю. Наташа. <laughs> Наташа, я тебе ведро буду сильно жирно. <laughs> Если хочешь большой чистой любви, приходится сегодня в 20.00 в парк. Святой Виталик. этих <свят> богатых, хоть одна точно придет. <свят> Виталик, мне нужен твой совет. Я хочу поздравить маму как-то оригинально. Пригласи домой стриптизершу. А, Вообще-то это подарок маме. Ладно, не про канал. <свят> ну, тогда универсальный подарок цветы. <свят> а, Виталик, а ты не знаешь, какие у мамы любимые цветы? Конечно, знаю. Я же знаю больше, чем ты. <свят> Букетка. Спасибо. Віталік. Сьогодні ж 14 февраля. Підкажи, що подарить Тобі Подариємо конготки. Знад... Якось не хорошо. Він здесь тобі дарів набір крізької для рибалки? Или рубашку яку то подари. Ну а что, какой нормальный мужчина будет всю жизнь ходить в одной и той же рубашке? Так, мама! Все, хватит, я пишу в парк. Пока. Виталик, а ты не хочешь меня поздравить с Днем влюбленных? А мы что с тобой? Парень и девочка, которые влюблены в друг друга. Нет, ну, может, ты мне Валентинку подаришь? На тебе резинку! Я О-о-о, Наташа, Привет! Сегодня день всех влюблённых, поэтому вся Валентинка туби. Да Спасибо, Виталик. Так лучше ну, что спрячь, чтобы мама с окна не побачила. Вот это был ее любимый плед. А что ты мне подаришь? Виталик, извини, я спешу. Вообще не удивлю. На Наташу надейся, а сам не плашай. Это хорошо, что я с утра целый ведро Валентинок нарезал. Виталик. А чем ты не празднуешь День всех влюбленных? Мне не с кем такое праздновать. Так какие проблемы? Писал в парк, подошел до тюлечки, покажешь паре. А можно с тобой познакомиться? И все. Виталик, ближе к делу. Что тебе надо? Мне надо луки стрелы. Зачем? Я буду стрелять в тетик и ранить их в самое сердце. Виталик, ты знаешь, это статья. Так я ж буду стрелять только в тех, кто старше 18. Нет у меня лука. Петрович, ты хм. не задницы. Ты из Украины, в тебе все есть. Виталий, ты ГАИ. Все, что ты просишь, я тебе даю. А тебе никакой благодарности. Все? Я, между прочим, твой гараж от подзога спас. Когда это? Так ага и да, та да, когда хотим подпалить и не подпалить. Лук давай. Класс, буду э, Виталик Купидон. Виталик! Я звоню, это не вам. Вот так. Это Христос в участку попавший в человека. Лица буду просто раздавать. СМЕХ Поди мені, хоч хто нібудь Валентинку подарив. Це тобі б Валентін, а мені, мені б мені Валентина. Чи хоча б Валентина Валентиновича? <плес> Валентинченку. <плес> Ладно. От коли ви будете давати мені свої номери телефонів, я тоже не буду брати. <звук> а можна з тобою покуражити? <звук> Мене не звати Віталіка тебе. Давай, кажи, щоб я не угадував. Катя. Я не пуль, вачить степлотись. Ти, <звук> ти що, ноготь сломала, да? Сегодня день всех влюбленных. А мне мой парень даже ничего не подарил. Так она себе это да надо, такие парень. Давай со мной мутить. <свистит> да нет, я его люблю. О. Ладно, ну не расстраивайся. Вот же на работе, там, в в три смены. Да нет, он официантом работает, здесь недалеко. Сергей его зовут. То я же наверное, те и, и там, выпросит, чтобы тебе подарок купить. А вечером подарок. Сиди тут и жди. Угу. Валентинку. Спасибо, не надо. Я два раза не предлагаю. и все тут. Добрый день. U что who. будете заказывать? Суп. Пюре. Суп пюре. Котлета по-киевски, котлета по-львовски, котлета по-тернопольски, мясо по-французски, рыба по-гавайски, бананации, курица в кисло-сладкой солено горьком соусе. Все. запомни. Да, у меня хорошая память. Хорошая память? А что ж ты тогда забыл свою тёлочку поздравить? М? Катю? Так я... Вы на этом сидите плачете. Мы ругались накануне. И она сказала, что ничего от меня не надо. Ты горсутик включай, она с тебя любит. Откуда ты это знаешь? Пф, если она со мной не захотела мутить, значит точно любит. Короче, пиди и сделай ей подарок, понял? Точно. Спасибо тебе. Да ладно. это вместо спасибо. <связь> что же не Там мой номер телефона, если что, звонит. Алло! Папа, ты нормальный вообще? Як це мама выгнала тебя из дома? Спасибо, спасибо, спасибо. О, папа, а что ты тут? Виталик, а ты знаешь, что у твоей мамы на кактусы аллергия? Сидит, через каждый чих меня ругает. Спасибо. Посоветовал. Папа, ну ты горсучик, включай. Есть пусть есть юмор, понимать надо. Ладно, иди извинись перед мамой. Не пойду извиняться. Она намекает на то, что я толстый. Вот, майку мне подарили. А она маленькая. Так ну дай подожди. Так здесь, моя майка, с шестого класса. Батис. Маме для тебе ничего не жалко, подари ей сюда другую. Ну, я не знаю, что дарить. Суп ты без мене робив, давай пятьдесят гривен и жди меня тут. Стоять все, удивительно. На. до колготы. Ну, такие суп там с зорами, все Какой размер? Чтобы потом мы было цибулю хранить. У нас широкий ассортимент. Выбирайте. Скажите, а вы могли бы примерить? Ну, вообще-то у нас так не принято. Ну, пожалуйста, я же для мамы выбираю. Євгенівна. Mm. На, це от тобі Валентинка. Mm. Ой, Богдановна, яка оригінальна Валентинка. Це ти що спеціально для мене випилювала, да? Та да ти шо, Євгенівна? Це я дірку у двері туалета випилувала, а це осталося. <плес> Mm. Ну как? 예. Да. Да. Очень, очень красивые узлы, материал, то, что надо. Вы уверены, что это маме? Не, конечно, вы шуфгуда. Это на вас красиво смотрится. А маме... Капроновый, прости. Капроновый, прости. Извинись. Мариночка, сначала с подарком не получилось, попытка вторая. Это тебе. Ой, колготка, я ж так и хотела. Валера, спасибо. Так, а теперь мама, целуй папу. Давай. Виталик, я не поняла, а ты что такой будешь давиться? что? я режиссер этого поцелуя. Здесь вниз. Да. Что значит не можешь найти? Что ты без меня роби? Все, я пишу, вы тут уже сами все. И все твоя Катя. Бачишь, сядите и жди Давай, дари. Катя, извини, что сразу не поздравил. Я люблю тебя. Это тебе. Спасибо, Сереж. Я тоже тебя очень люблю. Целуй. Давай, давай, целуй. на ваги, Меня Валентина Ивановна. А чего вы не празднуете день всех влюбленных? Я одна уже давно. Не с кем мне праздновать. Подождите. Вы сказали Валентина. Не волноваться! Вудановна, сфотографируй мне Сережку. Вот эту. Я в интернете выложу, скажу, что бы хрен подарил на 14 февраля. Это <enients> <Step five> <radas> Ты же на 8 марта же всю Сережку выкладывала. Да? Угу. Ну тогда сфотографируй, скажу, что вторую подарил. <pack Mine> Это тебе Валентинка на 14 февраля. Это Петрович, это Валентина Ивановна. Знакомьтесь. Здравствуйте. Виталик, что ты меня ставишь в неловкое положение? Это тебе, чтобы не казалось, что от меня некой благодарности. Ну, в общем, ви тут знакомство сечейку попити. Здрасте. праздником. можно я це у вас поставлю? Це Валентин. хоть и хайбери. До свидания. А у меня подруги на 14 февраля парень предложение сделал. А на переезде панду поездом сбил. Тебе лишь бы тему сменить. Святого Валентина. Молодец, Виталий, как Синь, помоха, Виталик, отпразднуй. Всем помог, сам якобы как быть все оставься Виталик, наконец-то нашла тебя. Катасенька. Вот, это тебе. Поздравляю. Ох, Спасибо. Ты извини, что я сразу не подарила? Ничего страшного. Знаешь, сегодня День всех влюбленных, и именно в цей день захотеть тебе сказать все. Без рыбы. Что? что? Ты... Виталик, это кто? Это, это все долго объяснять, делай много, быстро. Да никуда я бежать не буду. Наташа, это один у китюлечки из детского всезития. И они побачили, что ты меня поцеловала. Если догонять, разрушат, это моя быстро. Витали! В День святого Валентина принято друг другу говорить ⁇ Я тебя люблю ⁇ Я желаю вам не только слышать эти слова, но и ощущать их по-настоящему.